Раскидистый карагач, прилегающий к фасаду многоэтажного дома по адресу Закива Лиди 48, в летний период мешал своей листвой проникновению дневного света в квартиры. Такой случай не частный, по этой причине управляющая компания РКЦ, отвечающая за благоустройство придомовой территории многоквартирных домов, предпринимает массовые меры по оформлению крон зеленых насаждений. При этом, дабы не вызывать недовольство жильцов этажами выше, зеленая листва под окнами которых вызывает исключительно эстетическое удовольствие, компания придерживается строгого алгоритма проведения данных работ. Заявка поступает в ЖЭУ, мы ее согласовываем не только с теми жильцами, кому требуется это омоложение, но со всеми остальными. Если все одобрено, дальше мы согласовываем ее с инженером ПТО и дается разрешение на омоложение, где-то снос, где-то опиловка, допустим. В том случае, если деревья находятся поблизости к коммуникациям, порядок проведения работ предусматривает предварительное согласование и непосредственное участие курирующих данных сети ведомств. Работа по опиловке может производиться по инициативе управляющей компании в том случае, если разросшиеся ветви деревьев мешают проезду спецтранспорта, либо загораживают обзор автомобилистам. Никакого вреда для облика города в целом и придомовой территории в частности при этом не наносится. Мы работаем по сезону. На тот момент, когда сокодвижение прекращается, омоложение, наоборот, способствует более обильному омоложению дерева после этого. А если даже где-то жильцы переживают о том, что будет снос дерева, то за этот период мы первоначально тоже согласованно сажаем новый саженец по весне и по осени перед этим местом. Только после этого сносится дерево, что не останется, как говорится, наш город без очистителей воздуха. За этот год РКЦ было произведено омоложение 320 деревьев на общую сумму 650 тысяч рублей. Еще 170 деревьев планируется привести в порядок до конца сезона. Затратность работ, как комментируют специалисты, обеспечивается трудоемкостью процесса, при организации которого зачастую приходится прибегать к использованию автовышки и другой специальной техники. В том случае, если деревья старые и при падении могут нанести вред имуществу или здоровью человека, оно подлежит корчеванию. Позднее дерево заменяется новым саженцем. Так, за текущий сезон новые саженцы появились в жилом дворе по адресу Строителей 4. Активное участие в процессе, как отмечают специалисты управляющей компании, принимали и сами жители. Дворниками совместно с жителями было высажено 153 саженца. В основном рябины, жимолость, калина. Осенью было высажено 100 деревьев рябин. Есть, конечно, такие моменты, что дети ломают деревья. Но в основном где-то 70%, наверное, приживается. Почти весь план работ, как отмечалось ранее, формируется в заявительном порядке. Горожанам, желающим привести в надлежащий вид зеленые насаждения на территории своего дома, следует активнее выступать с личной инициативой и обращаться с пожеланиями в жилищно-эксплуатационное управление. Ринат Музафаров, Радмир Сингулов, Любовь Карпова, телекомпания СТВ.